Мир — это книга, и те, кто не путешествует, читают лишь одну страницу. Путешествие — это единственная вещь, покупая которую становишься богаче. Путешествия открывают не только новые места, но и новые горизонты в душе. Каждое путешествие — это маленькая жизнь. Дорогой зритель, подпишись и не забудь про лайки. Спасибо, что вы с Travel World Motivational.